Вот снимайте. Ну фонарь могу включить? Я не помню. Да? Кого? Это же круто, чем, блядь. Зарежешь, сразу завтра. У меня бывает такое, если, блядь, перерезали всех нахуй. Можно убирать именно. Так поставить. Пиздец, Где? Пиздец убойный, нахуй, просто. Сам себя не глушишь случайно? Нет, хуй. Жесть, вообще, блядь, жесть. Чё напиться? Чё издеваетесь над человеком, блядь? Серега. На сколько часов? 6. Мы тут Тарик не сидит. А он тебя вообще на ночь движения реагирует? Там, здрасте, настройки поставишь. Нет, настройки поставишь, будет. Я еще пока ты не разобрался. Ну а что ты скажешь, что выключен? А? Свет выключен. Фонарь могу включить. Только где он, блядь? А, вот так. Я оптику уже нажал.